Так, закончили отделку балкона в городе Пушкино. Вот такой результат у нас получился. Балконный блок остался старый, деревянный, но ничего, смогли подогнать к нему откосы. Повесили лиану для сушки вещей, теперь будет удобно на балконе. Опустил, подвесил, поднял и все сушится. Также провели свет, 2 точки и розетка. Вот такой результат.